В конце лета от оператора 102 поступило сообщение о том, что в четвертую больницу города Харькова посту был доставлен 50-летний мужчина с диагнозом открытая черепно-мозговая травма, в отношении которого было совершено разбойное нападение. В результате через несколько дней мужчина умер. Следовательно, отделом Октябрьского отделение полиции было открыто уголовное производство по части 2 статьи 121 УК Украины тяжкие телесные повреждения повлекшие смерть, а также по части 4 статьи 187 Уголовного УК кодекса Украины разбойное нападение с применением насилия санкция данной статьи предусматривает лишение свободы от 8 до 15 лет с конфискацией имущества в результате проведенных следственных и оперативно-розыскных мероприятий сотрудниками Октябрьского отделения полиции города Харькова были установлены и задержаны жители города Харькова в 19 и 20 лет, ранее несудимые люди, которые обоснованно подозреваются в совершении данного преступления. В отношении данных лиц избрана мера пресечения содержания стражей. В настоящее время проверяются данные лица на причастности к другим преступлениям. В ходе следствия по данному делу было установлено, что в ту ночь молодые люди распивали спиртные напитки на улице, после чего они увидели мужчину по предварительному сговору с целью завладения имуществом, они напали на потерпевшего и жестоко начали избивать. После чего, как э, мужчина потерял сознание. Они завладели имуществом данного мужчины, значит, именно, а именно с золотыми изделиями, мобильным телефоном, а также портмоне. В настоящее время продолжаются следственные действия. Oh, t